хорошо на вид быть деревянным и иметь при этом длинный нос, клоунам казаться балаганным, не воспринимали, чтоб всерьез, чтобы не боялись тебя люди, чтобы хохотали над тобой, чтобы не увидели Иуду. Да ты глупый, но и в доску свой. Всем весело и никому не страшно, бояться такой забавный карандашный, и весь такой пушистый и домашний. Отважный он, как сказочный герой, но если дорывается до власти, плохой конец тогда у этой сказки. Наполнены глаза кровавой краской, и Буратино всем пускает кровь. Хорошо косить под Буратино, он хороший, добрый и смешной, не спугнешь нутром своим крысиным, любят все тебя наперебой. Образ удивительный создали и Колоди Карло, и Толстой. Все маньяки должное отдали, ведь все верят в Базилио Пла.